Измаил говорит, я ушел из дома, чтобы ты был первенцем. Небесная цивилизация здесь! Победа, рожденная от победы, вы здесь! Чтобы ты воплотил свое призвание. Это чрезвычайная жизнь. Источник жизни моей. Тебя. Океан Божьей любви с избытком наполнит меня. Перед тобой единый Спаситель. Я стою и славлю тебя. Пускай споет только зал. Аллилуйя. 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 Турция слышит голос Сына Божьего. Помазание могущественно двигается в зале прямо сейчас. Помазание движется прямо сейчас, вот здесь. Наполняет вот это место. Огонь! Drink him in right now. Пей его, пей. Thank you, Lord. Thank you, Father. Спасибо, Отец. Школа чрезвычайной жизни. Он был мусульманином. Вы представляете, еще утром он был мусульманином. Это очень трепетный момент. Представляете, школа апостола Павла, Средиземное море, и почти 800 участников, свидетелей этого праздника. Божий Сын, будь явлен миру! Мы это сделали! Отец, я благословляю эту землю. Я благословляю каждого жителя. Прямо сейчас в дух каждого из них я высвобождаю пророческое помазание. И говорю, они будут видеть сны и видения. И без слов приобретаемы будут. Отец, спасибо тебе за Турцию, за этот рай на земле, Отец. Я благодарю тебя за это восходящее солнце. Просто подними свои руки, благослови эту землю. Отец, спасибо тебе за эти красоты, спасибо тебе за каждого жителя на этой земле. За каждого жителя, Отец, мы благодарим тебя. Можешь вместе со мной прямо подуть славой на Турцию. Ты знаешь, что от дыхания твоих уст сдуваем всякий враг этой земли. Наполняется славой и дыханием славы каждое сознание, всякие глаза, все жизни. Отец, я благодарю тебя, что Сын Турции открывается. Сын Турции рожден и открывается. Пусть течет твоя слава прямо от престола. Поэтому давай сейчас прямо поднимем руки и скажем именно эти слова, именно этой земле. Мир на земле и человекам благоволение. Мир на земле и человекам благоволение. Мир на земле и человекам благоволение.
школа апостола Павла. Мечты сбываются! Ну что, за союз Исмаила и Исаака? Мир тебе, Исмаил! Мир тебе, Турция! Мир тебе, земля!